Всем привет! С вами Любомира, таролог из Одессы. И я приветствую всех друзей моего канала. Всем желаю мира, добра, любви, удачи, благополучия, здоровья, богатства, изобилия. А почему нет, как говорят у нас в Одессе? Это наша с вами аффирмация. Мы ее будем повторять всегда, чтобы в жизни каждого из нас все складывалось наилучшим образом для каждого из нас и при этом легко и радостно. А пусть так и будет. Благодарим и принимаем. Жизнь прекрасна и удивительна. Благодарим ее за это. А сегодня, мои хорошие, хочу сделать такой расклад, для кого срезонирует сигнификация. Я никогда не знаю, для кого пойдет информация. Вот вы мне напишите в ваших комментариях, резонирует вам или нет. Что стучит, что гремит, что торопится. Ну вот такой вот старинный цыганский расклад. Вроде такие простые вопросы, а такой глубокий смысл. Итак, ваша сигнификация. Что сердцу покой принесет в итоге, да? Ваша сигнификация. Для кого сегодня расклад? Кто вы? Как вас видят высшие силы? Что стучит в вашу жизнь? Это то, что еще будет чуть попозже, да? А что гремит? Это то событие ближайшего будущего. Что торопится? Это самое ближайшее будущее. А что вам сердце растревожит? Что вам дар на порог положит? Что навеки уйдет? Что сердцу покой принесет? И какой совет вам хотят дать высшие силы для тех, кому расклад? А теперь это у нас в работе была Таро «Колесо года», а теперь я взяла совместную Таро «Ленорман», чтобы у нас была побольше информации, как будто у нас 3 колоды в работе. Итак, ваша сигнификация. Для кого сейчас пойдет расклад? В каких вы энергиях? Что, возможно, происходит в вашей жизни? Что у вас сейчас? Как вас видят высшие силы? Что о вас расскажут нам карты сегодня? Что хотят рассказать? Для кого расклад? Сигнификация. Что стучит? Событие более далекого будущего. Что гремит? Это уже поближе. Что торопится? Это событие ближайшего будущего. Что вам сердце растревожит? Что вам дар на порог положит? А что навеки уйдет? Что сердцу покой принесет? И какой совет вам хотят дать высшие силы? Благодарим. И еще по традиции попросим о послании от высших сил для тех, кому срезонирует этот расклад. Дайте послание, пожалуйста. Благодарим. А теперь давайте смотреть. Ваша сигнификация, для кого сейчас пойдет информация. Ух ты, ничего себе, старший аркан императрица. Ну, какая прекрасная энергия, я вам хочу сказать. Прикрою, потому что оголенная. А я вам хочу сказать, что если смотрит женщина, то это прекрасная энергия, это энергия матери, это энергия успешной женщины, это энергия жены, причем мудрой жены. По старшему аркану императрица это человек, который мудр, это человек, который умеет создать красоту, комфорт, уют вокруг себя. Это человек, который еще и глобально
мыслит, очень успешный в бизнесе, в творчестве, потому что императрица, ну, это такая энергия. Если смотрят мужчины, то опять-таки переворачивайте для себя, на себя, потому что если изображена женщина, то это не значит, что расклад для женщин. Это значит просто, что вы можете находиться в таких энергиях. Творческий человек, созидательный, человек, который ценит комфорт, уют, достаток, благополучие и умеет это создавать. Вот, потому что энергия императрицы, вот за что бы императрица не взялась, да, то в ее руках все расцветает. Какой бы бизнес ни начала, все получается. Поэтому человек еще по императрице, который всегда следит за собой, который всегда стремится выглядеть очень хорошо, ухоженно. Это человек, который ухаживает за своим телом тоже и за внешним видом своим следит. Это и за модой тоже. Это еще, знаете, такая энергия, Э, то, что созидательное, это да, а еще такая энергия, когда человек знает себе цену, когда человек живет по каким-то таким, ну, ставит для себя высокие планки и вот как-то никогда не позволит себе унизиться ниже плинтуса, например, не позволит себе кого-то унизить, но и себя никому не позволить унизить. Это человек с чувством собственного достоинства. Я знаю себе цену, я знаю, что я достигну всего. Но здесь вот еще пятерка пентаклей говорит о том, что возможно расклад для того, у кого сейчас по пятерке пентаклей какие-то могут быть состояние кризиса. Может быть, кризисы происходят у всех жизней, в императриц и в императора в том числе. Просто кто как находит выход из этого кризиса. Но по императрице это энергия, когда человек из самого сложного ситуации всегда выходит с чувством собственного достоинства и всегда находит решение, потому что императрица, энергия императрицы – это всегда беременность, да? Либо беременность, когда ребенка вынашивают, либо распирают от идей, от каких-то инсайтов, от каких-то творческих проектов. То есть для вас кризисы не страшны, потому что вы всегда найдете выход из любой жизненной сложной ситуации. И здесь даже, смотрите, пятерка пентаклей, но человек не отчаялся, да, а запустил невод в воду, какой-то водоем, и тут уже вытягивает мешочек с монетами, причем солидный доход, там прямо нарисовано, ну не знаю в какой валюте, но уже какой-то выход найден, да. Это человек, который мог оказаться в состоянии кризиса, но выход уже найден, потому что, видите, уже как бы есть улов. Поэтому уже какие-то идеи есть, какая-то уже реализация есть, но вот для таких пойдет сейчас информация. Вот я описала, кто себя узнает, это вы не из тех, которые будут жаловаться на жизнь, не из тех, которые будут опускать руки и посыпать голову пеплом, все пропало, все пропало. Нет, вы будете действовать, и у вас такой ум, который всегда как бы умеет анализировать и находить выход из любой сложнейшей ситуации, и все у вас получится в любом случае. А что стучит в вашу жизнь? Более далекое. Ну, вот как я сказала, что это вот вы энергия императрицы. Тут человек просто не может быть не победителем. Ну, вот говорят, что даже если сейчас у вас какая-то кризисная ситуация, то знайте, что вы выходите из этой ситуации победителем, шестерка жезлов, да, вот вам уже и венец на голову одевают из цветов победителя, поэтому говорят, что, ну, императрица, ну, по-другому по энергии императрицы не бывает, императрица всегда побеждает, всегда добивается наилучшего результата для себя. Женщина вы, мужчина, это энергия, и причем говорят, что это будет по высшей справедливости, что посеешь, что пожнешь, и смотрите, здесь аркан справедливость, он
идет как бы с развязанными глазами, потому что здесь, судя по всему, по высшей справедливости, значит, про все ваши деяния, про все ваши поступки, про все ваши мысли высшие силы знают, и поэтому знают, что вы достойный человек, что вы достойны быть победителем, и они как бы подключаются к вам. Поэтому говорят, что в любом случае, из любой ситуации вы выйдете очень достойно и победителем. Если вы сейчас еще не видите, как бы, что вы уже победитель, но потому что это стучит, это чуть-чуть попозже будет, да, вот эти результаты, но говорят, что это по высшей справедливости. Вы выйдете очень достойно и даже лучше, чем было у вас будет в жизни по шестерке жезлов. Ну и по высшей справедливости по-другому быть не может. А что гремит? Более ближайшее будущее, что гремит? А что гремит, я вам хочу сказать. Ну, смотрите, вот кризисная ситуация у вас как бы может наблюдаться какой-то момент, когда вот как будто надо энергетически перезагрузиться, четверка чаш. Ну, вроде как и стабильно, все есть. Видите, эти кубки у вас полные, а что-то вот как будто вас не радует. Вот что-то вот вы чувствуете, что что-то мне хочется другого, что ли. И здесь говорит о том, что, а здесь что дурак. Говорят, вы вот по четверке чаш будете пребывать недолго в таком как бы, ну, это такое состояние меланхолии, апатии, может быть, какой-то вам нужна такое время, как бы остановиться, перезагрузиться, отдохнуть, может быть, куда-то поехать, может быть, в какие-то места силы отправиться, помедитировать на природе, да, чтобы эмоционально восстановиться. Тут как эмоциональное выгорание идет. Но говорят, это вы недолго будете в таком состоянии, потому что старший аркан идет, шут-дурак, у вас будет какое-то полностью обнуление, вы какую-то ситуацию обнуляете, что бы там в вашей жизни не произошло, и открываетесь для нового. Вы как-то по шуту-дураку будете действовать креативно, как-то по-другому, может быть, какую-то сферу деятельности поменяете, сферу бизнеса поменяете, может быть, какой-то творческий проект другой возьмете. Вот как-то вы вот обнуляетесь и отправляетесь в новое, не боясь ничего, без страха, без сомнений. Но вот этот период апатии у вас очень скоро пройдет, потому что карта обнуления и карта иду в новое. Не боюсь, что там будет. Вот небольшой опыт из прошлого беру и отправляюсь. Ну, какой-то друг у вас будет рядышком. Вот собака – это какой-то друг, это какой-то соратник, это какой-то единомышленник, человек, которому вы сможете доверять. Это как бы гремит. А что торопится? Ближайшее прямо будущее. Что торопится? Ну, торопятся, я вам хочу сказать, две восьмерки, это же надо. Ну, смотрите, восьмерка чаш говорит о том, что вы будете уходить откуда-то, где для вас, ну, где вам плохо. Вот где для вас нет никакой перспективы, где вот у каждого свои, как бы у кого-то в личностных отношениях идет какое-то выгорание, да, уже смотрите, что отношения сходят на нет и не наполняют, а только отбирают энергию, силы, и невозможно как бы, ну и говорят, что торопится, ну действительно торопится, восьмерка жезлов, но по восьмерке кубков торопится то, что вы будете что-то менять в своей жизни, вы будете уходить там, где плохо, вы будете уходить оттуда, где не перспективно, где вы не видите ни финансового роста, никакого карьерного роста, вот по восьмерке чаш. А что торопится, это прямо вот-вот-вот будет, это самое ближайшее будущее. Восьмерка жезлов. Какие-то вы будете получать вот прямо на пороге. У вас какая-то информация на пороге, какие-то события прямо, ну вот, как вот-вот долетят до вас, да, потому что восьмерка жезлов – это всегда чуть-чуть как бы подвисшее состояние, что-то вот прям летит, но вы еще об этом не знаете. Вот оно завтра, послезавтра прям случится, да. Это вы какое-то известие получите. Видите, тут птичка вам приносит новости. И это как-то кардинально поменяет вашу жизнь.
что вы, видите, по восьмерке чаш будете уходить оттуда, где плохо, и будете реализовывать себя в чем-то новом. Возможно, по восьмерке жезлов у кого-то новое судьбоносное знакомство. Может быть, это может знакомство начаться вот из какой-то переписки, потому что по восьмерке жезлов это тоже вот как известия, да, летят. Вот это прям очень сильно торопится в вашу жизнь. У вас такие какие-то прямо перемены судьбоносные торопятся в вашу жизнь. И они вот-вот, новости вы будете получать, может быть, какую-то информацию, может быть, какие-то предложения, может, интересные причем предложения, потому что по восьмерке жезлов это яркие, какие-то очень интересные предложения. А что вам сердце растревожит? Ну, смотрите, что вам в сердце растревожит? Ну, я вам хочу сказать, что какой-то человек вам по судьбе идет, человек, которого вам посылают прямо высшие силы. Но если смотрят мужчины, то это именно вы, как получаете благословение высших сил, помощь, поддержку. Если смотрят женщины, то в вашу жизнь идет какой-то мужчина, который, ну, который вам предназначен на небесах, потому что, видите, тут как бы благословение высших сил. Еще по королю жезлов, если это не про личностные отношения, но здесь у кого-то идет стабильные, надежные отношения, те, которые как бы вам по судьбе, те, на которые вас благословляют высшие силы. Но если мы смотрим про работу, какой-то бизнес, там, творчество, да, кого что интересует, да, что-то в материальной сфере, то здесь говорят о том, что вам сердце растревожит. Но, возможно, вы за что-то переживаете, возможно, вы ждете какого-то решения, разрешения, может быть, что-то в судебных инстанциях решается. Так вот, вам говорят, что вы зря тревожитесь, потому что эм, высшие силы на вашей стороне, они слышат ваши молитвы, они вас помогают. Но если новая любовь, то это приятные, растревоженное сердце, влюбленность и новые отношения, зарождающиеся при человек. Это такие, знаете, по королю жезлов яркие отношения. Человек, который нашел свою вторую половинку, будет очень ярко проявляться, будет добиваться, не будет никаких... Это по королю жезлов, что все, я решил, это моя половинка, и я уже никому не отдам ее, вот как-то так. А если это касается бизнеса и творчества, то здесь как раз вы зря тревожитесь, что что-то не получится, потому что по королю жезлов все получается. Здесь, если вам кто-то пообещал помощь, поддержку, да, то у такого человека никогда его слова с делами не расходятся. И плюс еще тут помощь высших сил для вас. Поэтому говорят, не тревожьтесь, все будет наилучшим образом для вас, потому что высшие силы вам будут помогать и направлять, и подсказки давать, и нужных людей в вашу жизнь посылать, если вы по поводу бизнеса или творчества переживаете. А что вам дар на порог положит? Ну, мои хорошие, что вам дар на порог положит? Ну, смотрите, здесь, если касается там работы или бизнеса, да, да даже если и личной жизни, да, то здесь по пятерке жезлов может быть вот э, вы выбрали свою вторую половинку, да, и доказывали, что вы наилучший кандидат для своей второй половинки. И здесь вам говорят, что дарно, потому что выберут вас. Если вы участвовали в какой-то конкурентной борьбе, если вы за предмет своего обожания боролись, то здесь говорят, выберут именно вас. И если вы вот по поводу бизнеса там переживаете, потому что сердце растревожит, да, то здесь говорят, что здесь опять-таки помощь, благословение высших сил, вы правильно сделаете выбор, вы правильных партнеров, а здесь, если для личных отношений, то здесь, смотрите, опять-таки вам утвердительно ответят, тут благословение высших сил, тут как бы высшие силы благословляют пару на любовь, на семью, на
то есть на счастье, в конце концов. Ну, а если касается рабочих сфер бизнеса, то опять-таки вы сделаете правильный выбор, и высшие силы вам помогут. И вот у вас как бы, видите, по старшему аркану влюбленные, благословение высших сил, что у вас будет и нужные люди, и выгодное партнерство, и с правильными людьми вы будете коммуницировать. Но здесь, ну, смотрите, как карта прорисована, тут и не соврешь, да, что вам дано. Но благословение высших сил, помощь высших сил, и что, ну, вы сделаете правильный выбор. А что навеки уйдет из вашей жизни? Ну, смотрите, ам, ну, навеки уйдет, это какая-то, может быть, ваша растерянность, нерешительность, потому что здесь две энергии и такие активные с разных колод, да. Вот вы не будете больше никогда ни на кого полагаться, да, вот вы будете брать свою судьбу, свою жизнь под собственный контроль и рассчитывать в жизни будете только на себя, вы ни на кого не будете рассчитывать, вы не будете ждать, что что-то в вашей жизни случится каким-то чудесным образом по щучьему велению, да, что все у вас будет под контролем. Здесь как бы я становлюсь творцом своей судьбы, и теперь я ни на кого не рассчитываю, а рассчитываю только на себя и на свой выбор. Я ставлю цель, не вижу препятствий, я беру и делаю, и достигаю того результата, который я хочу достичь, потому что здесь два старших аркана. То есть уйдет из вашей жизни навсегда какая-то неуверенность, может быть, какие-то страхи, может быть, какие-то блоки. Когда вы боялись взять свою судьбу под собственный контроль, возможно, боялись сделать выбор, боялись что что-то не получится, боялись ошибиться с выбором. Так вот здесь говорят, что вот эти страхи, блоки уходят, и вы становитесь уверенным в себе, вы доверяете высшим силам, и уходит вот это состояние неопределенности выбора, и вы выходите из кризиса наилучшим образом, потому что показывает на данный момент, что, может быть, у вас какой-то кризис происходит в жизни вашей сигнификации. А что сердцу покой принесет? Мгм. Ну, что сердцу покой принесет? Ну, во-первых, э, сама судьба вам благоволит. У вас поменяется судьба. Вы еще об этом, скорее всего, не знаете, что меняется ваша судьба, причем радикально, да? По пажу мечей это вы еще об этом не знаете, но вот вам будут какая-то информация идти нужная, та, которая вам именно нужна вот в жизни. Кто-то за вами уже как бы и наблюдает, да, кто-то уже к вам присматривается, уже в вашем пространстве есть вот такие люди, которые присматриваются к вам, собирают о вас информацию, вы кого-то уже интересуете, да, по пажу мечей, и говорят, что все состоится, потому что вас тут высшие силы благословляют, и вы берете свою судьбу под собственный контроль и прислушиваетесь к своим желаниям и реализовываете свои мечты, свои желания, а не чьи-то. Ну вот как-то так показывают. Поэтому вы успокойтесь, потому что судьба по колесу судьбы поменяется для вас наилучшим образом. И вот это вашему сердцу принесет покой. А какой вам совет и послание хотят дать высшие силы? Хм. Ну, смотрите, опять карта судьбы в этом вашем совете, да. Высшие силы хотят дать вам совет, что остерегайтесь завистливых людей, злобных людей, да, подлых, корыстных, людей в масках, которые хотят вас как-то использовать в своих целях, да, потому что по семерке мечей вот высшие силы хотят вас предупредить и говорят, что высшие силы говорят, что э,
меняйте свое окружение, потому что, может быть, в вашем окружении есть как раз такие люди, которые подленькие, лицемерные, хитрецы, манипуляторы, могут быть даже обманщики, могут даже пользоваться вами, потому что им кажется, что вам все дается так легко, а почему ей или ему дается, а почему бы нам не воспользоваться, да? Поэтому вот высшие силы вам советуют вот как-то отсекать такое окружение по семерке мечей лицемерное. А здесь высшие силы говорят, что твоя судьба действительно поменяется, и это мы вмешиваемся, смотрите, потому что здесь идет все по старшему аркану справедливость, да, в вашей жизни по справедливости меняется судьба на ту судьбу, которой ты достойна или достоин, да, потому что карта победителя на вас, карта императрицы на вас, энергия, да, идет, и говорят, что высшие силы в своем совете вам говорят, что меняется твоя судьба, но поменяй свое окружение. Вот. Такой вам совет дают. А послание вам дают такое высшие силы через оракул Архангела Михаила, что будьте великодушны к себе. И это, ну, показали, что вы в энергиях императрицы, но все равно ну, знаете себе цену, знаете, что вы достойны, знаете, что у вас все получится, не обесценивайте себя сами, но и не позволяйте никому вас обесценивать, да, и остерегайтесь таких людей, которые пытаются вас как-то унизить, может быть, газлайтинг такой, как обесценивают ваши какие-то действия. Вот от вот таких людей остерегайтесь и будьте великодушны себе, знайте свою цену, знайте, что вы достойны, знайте, что у вас все получится, будьте уверены в себе, даже не сомневайтесь. А молитва такая: Архангел Михаил, пожалуйста, помоги мне обрести любовь во всем, о чем я думаю, говорю и делаю. Помоги мне знать, что я заслуживаю этого сочувствия. Я освобождаюсь от чувства вины, и теперь я могу обрести внутренний мир и гармонию. Ну, слушайте, во-первых, а, такой расклад, что у вас как-то все в жизни будет складываться наилучшим образом для вас. Ну и по вере нашей нам и дается, да, все будет зависеть от того, поверите вы в себя или нет. И доверитесь высшим силам или нет, потому что они на вашей стороне, и они меняют вашу судьбу радикально и считают, и говорят о том, что это по высшей справедливости, потому что вы достойный человек. Ну, вот такой расклад получился. Принимайте, кому резонирует. А я вам от души всем желаю счастья и в личной жизни, и в бизнесе, и в творчестве, чтобы все складывалось наилучшим образом для вас. Пусть так и будет. Благодарим и принимаем. И до новых встреч, мои хорошие. Пока-пока.